Новый президент одной страны пообещал то, что он будет защищать христианство и православие в частности и накажет тех, кто его притеснял. Ну и еще много чего хорошего понаобещал. Конечно, очень приятно слушать. Хотелось бы в это верить, но вспоминаешь слова из одной песни, я ведь не зря в эту сказку не верил, слишком она хороша. То есть ни с того ни с сего вдруг как-то так начали православие защищать, хотя гнали, гнали, гнали везде. И ну, бывает так, что для того, чтобы расслабить противника, нужно, чтобы он подумал, что у него все будет хорошо, или его противник слабый, или что-то ему пообещать. И таким способом он расслабляется. А нам, братья и сестры, расслабляться нельзя. Ведь как сказано, что не надейтесь на князя, и на сыны человеческие, они а же не спасение. Сколько правителей, которых выбирали люди, нам обещали, и каждый раз люди разочаровываются. Это каждый из нас свидетель этому. Другое дело, если бы это был правитель, которого дал непосредственно сам Господь Бог, то это другой вопрос. В театре, когда люди сидят, то они видят только тех, кто играет на сцене, только актеров. Но есть еще постановщики, режиссеры, обслуживающий персонал, есть еще директора, есть еще те, кто платит и заказывает эти спектакли. В нашем варианте получается примерно так. Не все люди, когда видят спектакль, понимают, что это спектакль. Вот это очень важный вопрос. А актеры могут на сцене ссориться, ругаться, враждовать, а за кулисами они будут сидеть за одним столом. И вот это нам, братья и сестры, нужно помнить, что у нас один союзник, только Господь Бог. Больше союзников у нас, к сожалению, нет.